Внутри печи находится котел, в подвале находится энергоаккумулятор на 2 тонны. Этот котел он нагревает и разгоняет. То есть теплые полы будут еще вот здесь вот. По всему периметру. То есть они от печи будут работать? Они будут работать от печи, да. То есть сейчас котел запущен, это все работает. Тоже сразу вопрос возник, потом я смотрю, блин, ну там же труба, она и не просто труба, а как раз вот для воды, да? Да, для воды, то есть вот эта обратка, это подача. Потом вот это все помоется, это будет выглядеть и гораздо красивее. Все чистенько будет убрано.